Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:25, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода все такая же, солнечная, теплая. Сейчас около 21 градуса. Солнышко уже заходит, но все равно очень тепло, очень хорошо. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Сегодня, друзья, никаких бахов я не слышала, но сирена включается очень часто. Особенно часто она включалась до обеда. Кто-то писал в комментариях, вчера часто была сирена, ничего подобного. Вчера я не слышала, чтобы она постоянно гудела, вот сегодня включается постоянно. Сейчас к вечеру уже как-то немножечко реже. Тревожно все равно, потому как сирена, сами понимаете, очень сильно влияет на нервную систему. Во всем остальном город живет своей обычной жизнью. Все продолжает работать. Ездят автобусы, ездят троллейбусы. Сирена есть сирена, а люди занимаются своими делами, работой и тому подобное. Хочу, друзья, напомнить. Может быть, кто-то не слышал, не видел, потому как потом начнутся вопросы по поводу записи на гуманитарную помощь. Запись сейчас идет на 10-й этап гуманитарной помощи. Регистрация приема заявок будет проходить до 22.09.23 до 18 часов. То есть, смотрите, сегодня 18 число, еще 4 дня регистрация, и затем она будет закрыта. Чтобы не было потом, только закрывается регистрация, начинают задавать вопросы. А как получить гуманитарку, где зарегистрироваться? Друзья, я очень часто говорю об этом. Поэтому спешите, кто не зарегистрировался. Или же по онлайн-форме, которая закреплена у нас в телеграм-канале, а ссылочка на наш телеграм-канал есть под каждым видео. Или же посетите одну из городских библиотек, которые находятся на Лазурном, в Соцгороде, в Старом городе. И там девочки вам помогут зарегистрироваться. Все, 22 числа регистрация будет закрыта. Сегодня, друзья, еще прочитала одну информацию, что, к сожалению, с наступлением холодов возвращается коронавирус. Как я прочла, значит, сейчас он уже бушует в 15 странах. Это новый вирус, имеет 30 мутаций, очень заразный. Самое опасное, что он может обходить иммунитет. Симптомы такие же, как и раньше были, но этот коронавирус намного тяжелее. Не знаю, друзья, что сказать по этому поводу. Конечно же, уже много было сказано о коронавирусе. Я так думаю, что все это делается специально, но все равно нужно беречься. Как только это сделать, я не знаю. Конечно, делать все, что мы делали, а в частности я, как только он появился, этот коронавирус, я не буду, и мы не будем. Но лишний раз руки помыть, конечно же, стоит. Болеть никому не хочется. Очень плохо, когда болеешь. Сами прекрасно знаете. Поэтому как-то нужно все равно укреплять свой иммунитет. Насчет прививок я вообще молчу. Уберечься, конечно, сложно, потому как все мы посещаем общественные места. Но как-то беречься все равно нужно. Не знаю как, но нужно. Чем я сегодня занималась? Так и хочется сказать, друзья, сном и голодом. Нет, я шучу, конечно. Сегодня обычные домашние дела. Стирка, уборка. Сварила суп маме. Легенький, хороший, в мультиварке варила. И сегодня я, друзья, решилась на выпечку. Сегодня я испекла, знаете что? Заварные пирожные. Делала их, конечно, много раз, но делала уже очень-очень давно. Сегодня решила побаловать своих родных. Всем очень понравились. Мама съела с удовольствием. Они такие нежные, такие мягенькие, они просто тают во рту. Сегодня, естественно, я не успела смонтировать видео. Завтра его выложу отдельным видео.
Очень простой рецепт. Все делается несложно. Единственное, что занимает достаточно времени. Потому как все вот эти манипуляции, что-то должно остыть, что-то должно постоять, настояться. Рецепт будет завтра, и я всем его рекомендую. Сварила сегодня вот такой вот супчик маме с вермишелькой, домашняя курочка. Очень ароматный, очень вкусный. Зажарку не делала, я лучок и морковку так положила. Бульончик тут вкуснейший, сами понимаете. Мама с удовольствием пообедала. Сегодня сделаю вот такой вот салатик. Копченая куриная грудка, порезанная кубиками. Копченый сыр, колбасный сыр. Добавляю фасоль. Значит, грудки грамм 100. Сыра также грамм 100-120. И примерно половина пол-литровой банки фасоли. Кстати, вместо фасоли можно кукурузу. Сюда же добавляю 100 грамм корейской морковки, 2 столовые ложки майонеза и 2 столовые ложки сметаны. Посолить по вкусу. Для оттенка вкуса и свежести добавила сюда еще один огурчик свежий. И приготовила сухарики. Порезала кубиками, обжарила. Сейчас остынут. Значит, буду подавать салат. И сверху сухарики. Вот такой салатик получился. Сейчас я попробую и понесу Андрею. Пусть он попробует. Сухарики сверху выложила. Некоторые люди сразу перемешивают. Ну, я думаю, не стоит. Сухарики раскиснут и будут мягкими. А так, они хрустящие. Если, конечно, салат сразу съедите, то можно и перемешать с сухариками. Но я думаю, лучше так. Пробую. Очень вкусный салатик. Пробовала без огурца. С огурцом лучше. Огурчик свежесть придает. Кстати, если делать с кукурузой, немножко будет другой вкус. Потому как кукуруза слаже, чем фасоль. Но вкусный. Очень вкусный. Вот такую вкусноту сегодня испекла. Заварные пирожные с заварным кремом и с шоколадной глазурью. Супер пироженки. Рецепт сегодня уже не успеваю выложить, поэтому рецепт будет завтра. Друзья, очень простой рецепт. Делаю уже их не впервые. Получаются всегда и супер-супер вкусные. Всем рекомендую. Андрей перед работой читает книжечку. Как называется книжечка? Я там знаю, как называется. Ну, повернее. «Искупление кровью». А ну, повернее. Вот такая книжка. Такая вот толстая. Толстая. Сын подарил. 18+ написано. Ну что, интересно? Ну, Детективы или что? детективы, да. Интересная, наверное, потому что читает. Не, читается легко. Угу. Читается легко, но весь сюжет только заворачивается, книжка уже кончается. Вот так вот. Чаек пьем. Да. А какой ты чай пьешь? Вот тот, что купили, да? Ну, черно-зеленый. Черный-зеленый с бергамотом. Саусепом. Ой, с саусепом. Ну, вкусный, да? Вкусно. Вкусный чай мне нравится. Поехали. Я уже нюхала, не надо мне. Мой толстый мышь. Мой второй я. Это похож я. Да, Только да, в мышиной да, форме. да. Один в один. Так, завтра поедем Бусе корм покупать, да? Завтра постригать мне ты будешь. А, подстригать. Ты чуть-чуть подальше, а то ну, ты перегар воняет, да? сильно приближаешься. Перегаром воняет. Ни, каким перегаром? Ты сильно приближаешься. Большой такой. Ну, я Тогда, так большой, я же видишь? маленький. Не, ну мне же как-то надо отодвинуться. Ну, у тебя есть этот больше-меньше фиксация. Гражданин Калинин. Отодвиньте чуть-чуть. Подстригать. Не успела сегодня подстричь. Не то, что не успела, он уснул и говорит, надо было меня толкать. Вот как можно толкать человека, который спит перед работой? Как?
Я, например, так не могу Ну, раньше такого разбудила. делать. На полчаса разбудила, правильно? А теперь, а потом мне видео снимать. Уже не успеваю я все. Завтра подстрижу. Подстригу. Я посмотрю. Подстрижу. Я посмотрю. Я заставлю меня снимать на вечернее видео подстриженным. Да, хорошо. Я вот сниму, как я тебя подстригаю. Какой ты станешь красавчик. Угу. А так что, Очаг не красавчик, да? Хрена себе признание в любви. Даю. Нет, и так красавчик, но то, что еще станешь красивее красавчиком. Господи. Не знаешь, что даже сказать? А так- А еще отличница была. А так зарос уже, конечно. Благодаря кому? Благодаря тебе. О чем Потому мне? что ты не хочешь меня пострелять. Я тебе сказала такое? Да. Ох и Калинин, ох и А что вас не Калинин. фамильярничать? На сегодня, друзья, все. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все спокойно. Сирена снова гудит, ну а больше ничего, слава богу, не слышно. Всем тишины, мира, добра, тепла, уюта. Всем по возможности хорошего настроения. Всем всего самого-самого лучшего. Всем до завтра. Пока-пока.